Всем привет! Приехал сегодня в очередной раз. Каждый день буду ездить. Что говорю? Приобрел вот такие вот сапоги сегодня. Мои вот эти, конечно, очень хорошие, легонькие сапожки. Нравятся они мне. Но дырявые. Ноги мокрые. Сейчас по снегу ходить, промокают. Минус, наверное, их то, что они очень слабые. Наступил на сучок и все, и сразу дыра. А так, ну, очень теплые зимой. Вот я в них ходил. И с таким чулком. Минус 25-27. Вообще спокойно держали они. Нога, то есть, не мерзла совсем. Сейчас вот раз промокает, оставлю их на зиму. Буду ходить вот в резиновые точно от сучка уже не проткнуться. Взял с этими уже такие же штуки, как здесь. Понравилось что? То, что затягиваешь, и вот, допустим, пилишь даже бензопилой, ни снег тебе не попадает, ни опилки. То есть нога вообще идеально с этими шнурками закрывается. Не помню, говорил, нет. Цена вопроса 500 рублей. У меня вот эти чулки дороже стоили. Где-то есть же наклейка. Чулки покупал за 740. На рынке покупал, мне продавщица еще скидку сделала. Причем нифига не на 50 рублей она мне скидку сделала. Что-то скидочку такую хорошую она мне сделала. Говорит, только переехала на новое место, чтобы все типа было четко. Сделаю тебе хорошую скидку. Как удачно я попал. Нормально. Эти 45-й, эти взял 44-й. Ноге свободно, комфортно. Ничто не мешает. Ну, прицеп сегодня не брал, вот. Зацепила. Вот такие досочки. Проезжал возле торгового. Не мог оставить их. Ну вот, две таких длинных не обрезные. А тут вот вообще хорошая обрезная доска. Ну и поддон вот такой вот взял. Аккуратненько положено, чтобы в машине все чисто. Что-то из фанеры из какой-то сделал. Так вот, в общем. Сегодня не порожнем приехал. Ну все. Ну что, вот сегодня куда-то идти вот туда дальше не представляется возможным. Вот я тут начал, пошел, проваливается по колено, даже выше снег. То есть на улице плюсовая температура, тепло, все падает. Что-то там вот ветки убирать или еще сегодня уже не получится. Решил, что делать. Вот положил 2 поддона. Сейчас вот разлаживаю доски. У меня вот тут наложено. Здесь, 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 там. Перебирать буду сейчас. И слаживать аккуратно. Конечно, они здесь тоже не на постоянную основу, пока снег вот тут тоже это, потом придется все равно это все переделывать. Ну вот, доставать гвозди, саморезы. В общем, сегодня вот такой у меня будет фронт работы.
Ну, вот такая вот у меня. Вчера был стол, сегодня рабочий стол. Вот. Гвозди выбивать. С гвоздодера, к сожалению, нету. Приходится вот с этими бокорезами доставать гвоздики. Да, вот эти досочки я на прокладке делаю. Вот такая вот работа сегодня будет. Такого характера. Когда-то все равно бы пришлось это делать. Почему бы не заняться этим сегодня? Другое ничего не дает погода делать пока. Гвоздодер надо. Сейчас заехал, посмотрел, маленький гвоздодер 700 рублей стоит. Где-то надо в интернет-магазине посмотреть, может подешевле там будет. Ну вот, еще одна досочка. Прикол сейчас покажу. Такая вот маленькая досочка. Я на ней посчитал, 13 гвоздей забито. Это я для прокладки сейчас. Здесь вот кучу маленько перебрал. Тут не обрезная осталась. Обрезная вот. 2 ряда. Третий начал ложить. Вот тут еще 3 штучки длинных лежит. Потом к вот этой перейду. Ну, показать-то я хотел, что вот эта вот доска с 13 гвоздями. Шло время обеда. Сок. Перекус. Сегодня у нас налим в томатном соусе. Ручку у термоса сломал. Эти крышки закручиваются, ну, очень плотно. Держался за ручку, начал откручивать пробку. Пробку не открутил, а ручка-то сломалась. Смотрим, тепленький вчера наливал. Нифига не теплый уже. Уже по-другому как-то открывается. Вчера похуже открывалось. Хлеб у меня вот такой вот нарезной с чесночком. Ладно. Всем приятного аппетита. Сейчас что-то только вспомнил. Думаю, сколько я езжу, еще ни разу даже костер почему-то не жег я. Слава богу, здесь с дровами все в порядке. А здесь сейчас небольшой. Фанерку подложил под низ.
Так какие вот лишние досочки, палочки. Гать нужно будет. Небольшой. Небольшой, большой-то не будем, да. Так. Чисто. Чтобы был. В дальнейшем-то можно будет чайник здесь ставить, греть на костре. Пошел в машине, сейчас спички искал, думаю, блин, наверное, ни спичек, ни зажигалки. Потом вспомнил, я ж покупал подготовленный. Все, стерчик готов. Интереснее уже. Гвозди руками упрямляю. Нормально, бокорезами уже приноровился. Быстро выдираются. А, дымом хоть пропахнет. Так вот я сегодня тут целый день тюк-тюк. Такими вот делами занимаюсь. Потом в конце покажу, сколько получилось у меня, сколько досок наложил, ну и гвоздей сколько я навыдирал. Ладно, буду заниматься. Стерчик горит, хоть и плохо. Нормально, что сгорит. Да, вот я их так вот аккуратно и слаживаю. Чтобы их не повело. Чего, аккуратно. Вот и мелочевка на прокладке пригодилась. Еще маленечко осталось, доложу. В общем, дела идут. Да, с костерчиком, конечно, я тут, как сказать, даже погорячился, что ли. Блин, ну ладно, когда дым в другую сторону. Вот я вот здесь вот сидел, дым в глаза, блин, я наревелся тут, ну, слезы, блин, бегут. Ну что, покажу конечный результат. Вот такое количество получилось досок. Ну, такие, которые более-менее куда-то пойдут. Вот они, без гвоздей, все нормально.
Ну, здесь уже осталась эта вот мелочевка. Ее, конечно, тоже я приберу, аккуратно сложу. А гвоздей вот получилось. Килограмм гвоздей надергал, наверное. О, даже сейчас вот видео показываю, блин. Дым такой едкий, капец. Все, в глаза слезы бегут. Все, сейчас здесь порядок наведу. Все, сложу в одно место и буду собираться в сторону дома. Такое еще поддам. Вот этот дым идет. Там от костра-то вроде ничего нет. Один дым, блин. Ладно. Снег садится потихоньку, видно. А, что хотел сказать. По сапогам, по вот этим. Ну, в них только летом ходить. Сейчас холодновато в них. Ноги мерзнут. В тех вот ПВХ были, которые прям были приличные сапоги. В них ни разу ноги не замерзали. В этих свежо еще. В них ходить только когда снег сойдет. А так, наверное, надо будет в них стельки войлочные. Либо, как раньше говорили, пивные. Ладно. Всем пока. Продолжение следует.